Imagine living on the land of hot springs, geysers, and constant earthquakes. The land which has more than half of all active volcanoes in the world. The land of untouched wildlife. Here Russia begins. Welcome to Kamchatka. From the capital of one of the easternmost regions of Russia. I'm now in the city Petropavlovsk-Kamchatsky. We're so far from the central part of Russia. My flight from Moscow lasted for 8.5 hours. A direct 8.5 hours flight, and I'm still in Russia. Kamchatka is one of the least populated regions of Russia. The average population density here is 12 times lower than in the rest of the country. And more than half of Kamchatka's population lives in the city Petropavlovsk-Kamchatsky. Very windy here. I came to the city center now. And I'm very curious if life in Kamchatka is similar to life in Moscow or central part of Russia, life that I know, because we're so far east. I've never been that far in Russia. So let's see if life here is any similar to life in the central parts of Russia, or it's completely different. Let's explore the capital of Kamchatka Peninsula. I see some really cute and cool things in this shop, so I've decided to collect a box of the best and the most delicious things and to send it to one of my students. Russian Speaking Club is my project for those who want to learn Russian in an entertaining way. It's a 3-week course in a group chat where you learn the most important vocabulary for daily conversations. It's a lot of fun. Some of the students also get gifts from me from different places of Russia. Hope to see you guys in our lessons soon. The majority of people in Kamchatka live on the coastline, as the main industries in the region are fishing and seafood production. We are in a port city, so I came to the fish market, where you can find one of the best seafood, fish, and caviar in Russia. Скажите, какая тут рыба самая вкусная? Какой вы советуете? Самая более дорогая, самая ценная считается чевыча. Она более нежная, более мягкая по структуре. А у вас какая любимая? Я вот люблю вяленую рыбу, юкала называется. Это способ разделки. Это либо кубики, либо полосочки ее нарезают. Она получается сушеная, не копченая, как вот эта рыба. А какая у вас самая любимая? Моя вот эта. Копченая, а это соленая. И еще палтус. Палтус и угольная. Она такая жирненькая. А вы вообще часто едите то, что продаете? Каждый день. Каждый день? Да. Так, да, она вся такая есть. Вот, она немножко с привкусом рыбьего жира, с горчинкой, но нерка, она, в принципе, всегда такая и должна быть. It's a bit bitter, this one. Also very good, but I like the previous one more. Это кита. Кита. На здоровье. I like нерка and горбуша caviar. I think I will buy some. Leaving this market with a full stomach. Well, not with a full, but still, I tried so much caviar. I met my local friends from Kamchatka, Bogdan and Leonid. Yes. They're gonna show me the untouristic part of the city. Let's go. Okay.
Ребят, какие вообще есть в Петропавловск-Камчатске развлечения? Развлечения? Серфинг, сноубордизм. Как это? Сноубординг. Сноубординг, скейтбординг. Катание на лыжах. Да. У нас вот есть вот Синичкино озеро, Малое Синичкино, там очень хорошая грязная рельефная местность, там можно прокатиться на питбайках. Питбайках, на квадроциклах очень много. Зимой полным-полно снегоходов. На снегоходах кататься всем в одну радость. We were looking for sea lions, but they're not here. Где сивучи? Сивучи? Да фиг знает, потому что сивучи нету. Где-то плавают под водой. Там. Там. Где-то в той стороне. А каково вообще жить на земле вулканов? Тут же много сейсмической активности, то есть часто землетрясения? Да, часто, причем очень даже неожиданно. Не особо часто. Да какой там, Лень? Нет. Мне сказали, что каждый день, но они неощутимые. Типа 2 балла. Это частично правда, да. Это частично правда, это связано с тем, что иногда это в основном ночью происходит. То есть мы лежим, спим, бывает такое, что кошка там начнет, они же как бы ощущают всю вот эту активность, они ощущают, что действительно происходят какие-то сейсмические там активности, волны под землей. Да, действительно, такое часто бывает, что волны и землетрясения ощутимы, но что прям колоссально, что проснуться и там люстра шатается, там, не знаю, паркет там движется, бывает, такое. Такие толчки типа сильно бывают. Да, такое бывает очень редко, и в основном большая часть времени мы их не замечаем. То есть там... А вот ты помнишь какие-нибудь толчки вот сильные, что были? Да, это был 2017 год, мы тогда с мамой еще на батарейной третьей жили, так случилось, что такой толчок был, вроде сколько, 7 баллов, так шатнуло, что мы аж офигели. У нас люстра вот так вот зашаталась, я чуть не упала, у нас кошка сразу же начала носиться, мы сразу же поехали на дачу, мы испугались, что мало ли что произойдет. И да, мы тогда очень сильно, прям дико... А что вы делаете, когда землетрясение, из дома выходите, да? Открываем сразу же дверь, чтобы в случае чего дверь не заклинила, потому что может быть такое, что из-за толчка там может дверь заклинит, мало ли что произойдет. А во-вторых, открываем сразу же входную дверь в подъезд, все, и выходим на улицу. А здесь дома построены уже с учетом того, что здесь сейсмическая активность, да? Сказать честно, нет. Большую часть времени, сколько я замечал, здесь дома, знаете, хрущевки, сталинки, такие, знаете, более обычные. То есть их сейчас не переделывают под сейсмическую активность, можно так сказать. Их в основном не изменяют. То есть их могут там панелями обделать различными, но не больше. Дома не предусмотрены для землетрясения. А вот насчет того, что здесь такой дикий край... Есть такой стереотип, что по Камчатке вообще везде ходят медведи, включая город. Я, конечно, сейчас звучу как иностранец, который говорит, а у вас там в России медведи везде ходят. Но вот про Камчатку у меня реально вот такое представление. Да, это частично правда, потому что очень часто такое бывает, что люди уходят на природу, мусор оставляют, и медведи, они после того, как этот весь мусор съедает, то есть там какие-то огрызки там от булок, там от еды и прочего, они съедают, понимают, что ну, запах же идет, они понимают, что это там где-то в городе, и выходят. У нас был случай, что недалеко от силуэта, насколько я помню, пробежался медведь. Его отстрелили и забрали. И то есть такие случаи, что медведь задрал человека, часто, да? Да, были случаи недалеко от... Были случаи, у нас же велосипедисты очень часто гуляют, и, ну, ездят, как бы хорошо, часто бывает, что медведи из кустов на них напрыгивают и пытаются утащить велосипедиста в лес. Были случаи такие, вроде всего 2, может, даже в интернете найдете, и очень часто так бывает, что люди берут велосипеды, машины тоже бывает, и пытаются медведя задавить, как-то велосипедом утащить, чтобы отпустил человека. А в школе вас учат, типа, что делать, если вы увидели медведя? Да, нам говорят, вообще... Нам, как сказали, самое хорошее средство против медведей – это антизверь. Это такой, как перцовый баллончик, который намного дальше стреляет, и он такое облако распространяет. Вас это в школе учили? Да. А что тебе? Что тебя учили брать там всякие палки, железяки, стучать и орать? Да, да. Ну, а что тебя учили? Давай. Мне папа вообще, типа, объяснял, так как он охотник, как бы, больше за это все, типа, шарит. В плане того, типа, как нужно себя вести, правильно, если встретил дикого зверя. Допустим, медведя. Если ты встретил медведя, то просто стой молча и не двигайся вообще. Замри, как будто статуей станешь для него. И он просто пройдет мимо.
Он тебя даже трогать не будет. Это не всегда. Он может, типа, ну, если медведь не голодный, то он пройдет мимо. То есть твоя стратегия замереть, а твоя... Ну да, а антизверь работает. А нам, знаете, нам давали... Стратегия школьная, честно слово. Нам давали в поход свисток и сказали, что если свистеть, то медведь испугается. Here's the price for bread, which is about the same as in Moscow. Eggs, 135 rubles, or 90 is the cheapest. Oh wow, 260 rubles for sour cream. This is so expensive. This is the beverage that we really love in Russia, named kefir. And here I only found this small one, which is 100 rubles. Oh my god! Cottage cheese, 289 for 200 grams. What about meat here? For this piece, 573 rubles. Pasta, 75 rubles. Or this one, 122. The Italian one, or 171 for this. Well, I have two observations. First one is that even though we're so far from the central Russia, on the edge of the world, still it looks like an ordinary Russian shop. The same stuff. Second observation, same stuff, but prices are quite different, especially milk products, like 3 or 4 times more expensive. Products can't be brought here by train, so they use airplanes, that's why everything here is so expensive. But it's cool that they have everything, and I even see some Korean or Japanese products, that's pretty cool. Наличных за троих. Спасибо. Так, мы куда вообще приехали? Ну куда, типа, сейчас с левой стороны будет типа бухта Маховская, что ли, как-то так называется, я точно уже не помню. И там должны быть сиучи, по идее, наши камчатские добрые звери. Добрые, да? Ну да, добрые, ласковые, хорошие. Только могут накинуться немножко. Да не, это все так, байки местных людей. Сивучи только в сентябре придут? Да, сначала сентября, 8-10 так уже будет. А где они сейчас? Сейчас они север, океаны туда дальше. Северные, ближе к северу. 20 километров 50-60. Брух моменту, что я могу сказать? No sea lions for today, they're only coming in the autumn. So the new plan is to go to eat. Раз уж мы не увидели сивучи, расскажите, какие они. Толстые, большие, они огромные, воняют рыбой, прыгают, еще они да, слегка да, агрессивны. Да, да, еще расскажут он всяко, воняет. Unfortunately, after that video, I lost my phone. Probably I left it in the bus. Everyone is super sad now. I just lost my iPhone with all pictures, videos. I was trying to find my phone through locator app, but it sends a code and obviously I don't have access to my phone number. So I took my passport now to make eSIM for another phone. Trying to find my phone. Have so many videos, pictures and important stuff there. Нашли фиолетовый телефон? Да, да. Как нам поступить дальше? Мы готовы подъехать. О боже! Куда?
gosh. We called the contact number of those who own the buses in the city, and now they told that they found the purple iPhone. I guess no one else lost a purple iPhone today, so now we're going there. Here it is! I can't believe it! This man is my hero. My hero, Илья, from Петропавловск-Камчатский. Где был мой телефон? В автобусе. А где там? Прям под сидушкой, под самой, прям вот внизу, прям как будто специально положили его туда. Я везучая, да? Очень везучая, прям повезло. В Петропавловск-Камчатске самые добрые люди. Зачет. Всегда добрые. Офигела, что он не попросил вообще денег. Ну видишь, я же говорю, у нас Камчатка край добрых людей. Guys, you know who this is, yeah? Sea Lions. So, I found my phone, I found Sea Lions. There are very few people who live on Kamchatka Peninsula, and even fewer of them can live a good life. Well, so it seems at first glance. There are lots of abandoned buildings here, prices for everything are way too high and salaries are not very good. You never know how strong the next earthquake will be. It's expensive and time-consuming to get to the mainland of Russia, and you don't get to enjoy all the modern conveniences as on the mainland. Nevertheless, there is much more great things here than bad. Так как я был в больших городах, я знаю, в принципе, скажу одно, типа то, что у вас очень много суеты всякой разной. То есть каждый день с утра до вечера, там, до ночи, там, рано утром, типа, все куда-то суетятся. Вот сплошная суета. Муравейник такой. Да, реально, муравейник, вот реально, огромный муравейник. Что Москва, что Питер. Огромный чертов муравейник. Ну, и типа, что под землей, что и на земле. Одинаково. Камчатка – это отдельный уголок. Не зря же ее называют началом России. Потому что ни в одном другом регионе, в другом городе я не видел, опять же, такой же красоты, как здесь. There will always be pros and cons anywhere we live or stay. Life can never be only about positive events. It's a constant sequence of good and bad things. But it's only up to us to decide which ones to notice and to focus on.